Аллилуйя! Аллилуйя, это потолок. Выше не забраться, не достигнуть. Это все, чего достичь я смог. Прошептать, пропеть, предсмертно вскрикнуть. Аллилуйя, мой девиз и лозунг. 40 лет с ним Бога познаю. Получал не раз по 40 розок. Там без очереди многим выдаю. Аллилуйя, кое-как скажу я, не умея ничего понять. В эту жизнь, как и в яму долговую, а потом на белого коня. Отошел бы, сгинул в одночасье, цель и направление потерял. Аллилуйя, утреннее счастье для всего мой строй материал. Перевод с еврейского подскажет. Это значит, слава тебе, Боже, а больше нет намека даже, чтоб на это чуточку похоже. От долгов избавь меня, Иисусе, от лукавого спаси, сохрани. Без тебя ни шагу не спасусь я, ты стена, фундамент и гранит. Аллилуйя, упиваюсь счастьем, Библию открою поутру, разложу прошедшие на части, слезы благодарности утру. Почему, зачем сумел родиться, свой плацдарм в чреве захватить, к материнским виноградным кистям, к пуповине бабушкину нить. Аллилуйя, испытанья пули рикошетят уже столько лет. Стражники у камеры заснули, путь свободен в аллилуйе свет. Аллилуйя, кое-как скажу я, не умея ничего понять. В эту жизнь, как в яму долговую, а потом на белого коня. Аллилуйя!